Здравствуйте, меня зовут Дедова Ольга Сергеевна, и сегодня, 24 сентября 2017 года, мы открываем нашу первую школу в городе Ставрополь. Когда я впервые увидела рекламу франшизы детской школы балета «Лил Балерин», я сразу загорелась идеей открыть аналогичную школу в нашем городе. Огромную благодарность нашим хабаровским партнерам за помощь в открытии, а также за прекрасную идею. Нашим будущим ученикам, а также будущим партнерам сети хочу пожелать успехов и процветания.